Константин Данилов, клавиши, город Хабаровск. Александр Дробыш, звук. Спасибо большое. Пусть заберите меня Спасибо большое. Спасибо. Может, пойдем за мной. Сергей Тоссыков, а вот, город Кемерово. Пола. А вот, Сейчас, люди, можно я встать, что делать? Можно мы поклонимся людям? <laughs> То есть. Я, я благодарю каждого человека, который пришел сегодня на концерт, выдерживал. И вот вы сами, кстати, увидели, что такое, наверное, не шоу-бизнес, а все, что отличается от него. Я не в смысле, в смысле себя говорю сейчас. Даже я ровно вперед пошел. Подожди. Вперед матери. Куды поперек батьки в пекло. Так вот, я к чему? Потому что а, я все равно буду уходить к людям, я все равно буду общаться. Естественно, то есть я бы себя вела, наверное, точно так же. Я, я понимаю, что хочется. Сейчас мы просто поклонимся великим тем годам. Люди, большое спасибо за то, что пришли к нам на концерт. Вы терпели, вы сидели. Еще не все, сядьте, пожалуйста. Сейчас еще будут песни. У нас еще не будет. Не, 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 не уходите. Ну, потому что думаешь, что все. Нет, не все. Федочка, Пеночка города! Давайте, коротко. Что коротко? В зале сидит моя семья, моя дочь. Не могу не заказать счастья в жизни, счастье на сцене. Любим молодец.